Все прекрасно знаете, что давно уже закончился ремонт. После последней серии я заболел ротавирусом, но я скоро вылечился. Я записывал тогда видео, но я его не выставил. Значит, последнее видео с ремонтом я говорил, что ничего не убралось. А теперь я записываю такой ролик и подробно рассказываю, что изменилось с того времени, когда я был еще маленький. Значит, я нахожусь сейчас в маминой комнате, на ее кровати. Видите вы? И ковер мы этот решили оставить. Поскольку вы знаете, что мы приклеили обои, в этой комнате серые, в нашей бежевые. Вот такие вот. Значит, эту кровать мы не меняли. Она такая и осталась. Ну, только вот тумбочку. Тумбочку я немножко прибрал. Вот там, внизу. Там было куча всего понатыкано. И теперь хоть какой-то там порядок есть. Самое первое изменение, которое случилось, это наш комод. Именно он поменялся. Был у нас старый, коричневый, на нем стоял телевизор, который сейчас в нашей комнате. И здесь у нас телевизор висит. Дальше, что поменялось? Ну, дальше у нас появился вот этот вот диванчик. Евротахта вот с такими 3 подушками. Вот. Он вообще еще у нас весной появился. В конце весны прошлой. Вот, дальше у нас идет вот этот вот столик. Мы решили его поменять, старый разобрали и все. Дальше это у нас красный уголок с иконами на швейной машине. Это реально швейная машина. Дальше это у нас шкаф появился. Вот этот вот шкаф-купе. Вот такой вот он. Ну, в принципе, больше ничего в нашей комнате не менялось. Забыл. Вот оттуда убрались игрушки. Что-то еще? Да, новый ковер. Старый зеленый ушел отсюда. Нафиг. Ладно. Вот такие изменения. И мы все разобрали наконец-то. Там наверху мои игрушки. И магнитофон. Мы, в общем, еще здесь перекрашивали потолок. Но без этого ремонт не обойдется. Вот. Единственное изменение, которое всегда при ремонтах соблюдается, но этот ремонт делали не мы, это перекрасилась дверь. И вообще у нее ручки. Ну, вот эти вот замки поменяли. А так все, больше ничего не менялось. Даже, представляете, шторы не менялись. Сколько лет они тут уже висят. Хотя мы их несколько раз стирали, ну там раз в 3 месяца. Ну да ладно. 4 раза в год. Ну пофиг. Больше изменений пока никаких. Мы еще планируем с родителями вот здесь вот. И вот этот вот телевизор перенести в нашу комнату на тумбочку. Сюда купить побольше телевизор. Так что вот так. Мы даже люстру не меняли вообще. Она как-то раз у нас залагала. Приходил пьяный электрик, чинил, 2 дня без света или 3 даже жили. Кошмар. Уходил, постоянно куда-то бухал. Оставлял причем свой телефон. Ему там все названивали. И приходил через часов 5. Господи. Так
Так что вот так. Больше у нас ничего не изменилось. За что? Фу, на что у нас все поменялось? В общем, комод, который вы видели, у нас раньше был коричневый, широкий, у него там ручки отламывались и все такое. Он у нас стоит сейчас в гараже. Диван. Старый наш диван отправился к какой-то там бабульке. А этот нам собрали, правда, какой-то он фиговый, у него отламываются подлокотники. Как я сказал, вот это стол, вот этот вот, который разбирается, мы его разобрали. Шкаф, старый коричневый шкаф у нас забрали с первого этажа. Ну и все, отсюда мы ковер выбросили, потому что он начал разлагаться. Больше, а вот ковер пошел, по-моему, кто-то тоже его забрал, я не помню. Так что все у нас новое. А еще у нас в магазине ближайшем сделали пункт выдачи заказов Озон. Мой вам совет. Если вы очень чувствительны к звукам, не берите телевизоры плоский Philips. Потому что он будет вам не по душе, вот мне по душе. Еще советую брать какой-нибудь большой, но не мудреный. Ну вот такие вот изменения у нас. Все мы прибрали. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. В нашей комнате ничего не изменилось. Честно. Мы решили кровать. Сначала мы ее передвинули к окну. Потом все орали, мы решили ее обратно. В нашей комнате ничего не поменялось. Там другой ковер только. Это раз. 2, мы оттуда сняли ковер со стены, и он тоже куда-то ушел. 3, это ковер с пола, ну вот поменялся он. Как обычно, новые обои, потом этот потолок перекрасили. Ну и самое такое явное изменение, это... Какое там изменение? Ну, другой телевизор, и все. Явное изменение то, что полку мне повесили. Больше изменений никаких. На кухне тоже. Честно сказать, мне очень нравятся эти обои. Вот так. Может, хватит молчать? Еще самое явное изменение, это то, что раньше вот тут, около дивана старого, стоял мой стул, который пошел в детский сад. И вообще, большая часть моих игрушек ушла в детский сад. Ну вот, правда, машинки оставил. Но я оставил дорогие от Велли, которые максимально повторяют образ. А еще я вам расскажу про своих девушек. Первая девушка — это Злата Захаренкова, и вы ее, правда, не знаете. В общем, у нее на YouTube есть канал Last Gacha. Можете подписаться. Она там с Gacha Life снимает, свое лицо не показывает, такая... Типа ей там 35 лет. Это во-первых. Ну, мы с ней были довольно хорошей парой, еще с пеленок, но нашу любовь разрушили ее родители. С тех пор мы обычные друзья и одноклассники. Вторая девушка Аня Усова, которая подарила мне вот эту машинку на мой день рождения. Она старше меня на год. Она стала полной дурой.
Ее на канале нету. Потому что я знаю, что мне какие-то там неруси смотрят. Я смотрел. Неруси, что вам надо? Мне субтитров русских нет и татарских. Так вот. Мы с ней хорошо так ладили, могли быть парой, но пока она не стала дурой и не предала меня. Когда, в общем, в летний денек пришла ее сестра, довела меня до слез, а потом они вместе ушли по-английски и даже не попросили прощения. С тех пор мы даже не общаемся. Вот третья моя девушка, это Ирозабелла. Нас никто не разлучал, нас разлучила ее мамка. Ну, то есть ее мамка стала такой тупой, что она не могла ее воспитывать. Поэтому Иру забрала бабушка куда-то там к югу, около Воронежа. В общем, там остановок 7, ехать до станции 7, ехать до Анапы. Да, вот так вот близко к Черному морю. В общем, мать ее решили вводить родительских прав, и теперь Ирочка там, у юга. Она как-то была моей одноклассницей. Конечно, глупенькая, но хорошая. Больше у меня девушек не было. Недавно приезжал Ваня Виноградов на осенние каникулы. Ой, что это? Что это такое? Вы это слышали? Вот, ну больше ничего нету. Больше никаких девушек у меня нету. А Даня козел. И не надо мне ставить дизлайки за то, что я хочу отомстить ему вашими руками. Если вы будете ставить мне дизлайки, значит уходите с этого канала, вам здесь не место. Но если вы действительно считаете меня хорошим и хотите меня поддержать, поддерживайте. Почему почти на всех видео лайки только мои? А, ну да. Скорее бы мне стукнуло 14, у меня бы была моя карта, я смог переводить деньги с YouTube канала. На одном видео у меня 2000 просмотров, это $2. Очень много. Я бы хотя бы немножко на камеру поднакопил. В Москву мы не поехали, в ближайшее время, возможно, тоже не поедем, я не знаю. Только вот соседи вчера, сегодня ночью мешали спать. А так ничего больше. Скучно. Прошли каникулы, завтра в школу.